первый, один из моих учителей, Семен Наумович Цибульский, работник уголовного розыска и тренер по дзюдо, известный в Запорожье, основатель вообще-то дзюдо в Запорожье. Сегодня живет в Израиле и это 1 мая, получается, уже позапрошлого года он приехал на турнир в честь своего имени. Уважал сильных людей. Считался с ними, скажем так, Пихушанкой. Поэтому мы побывали в нем. Он подарил все равно очень личный там подарок, часы, там, книги и так далее. Ну, встреча была довольно-таки теплой. По его инициативе. Что можно сказать? Неординарная личность, сложная. Впрочем, как и судьба. Древние говорили, что характер человека ⁇ это его судьба. Ну, личность. Возможно, поэтому вот, задумайся, почему, работая на разных участках руководящей работы, не брал в команду сильных людей. Потому что любил беспрекословное подчинение и, наверное, не хотел конфликтов с теми, кто тоже мог ответить или не согласиться. Чистолюбие высочайшее, руководство на грани диктаторства, ну, гремучая смесь, характер и навыки управления формировались в торговле и в коммунистической партии, он работал в его обкоме. Представляете эту гремучую смесь и этот характер, очень непростой. Трудоголик, он работал... Довольно-таки много, ежедневно, без выходных. Есть, наверное, амбиции еще. Вот. Наверное, еще амбиции. Они тоже скажем так, личные, высочайшие. И по отношению к другим и к себе. В хорошем понимании, карьеризм. В очень хотел войти в историю. Но он уже не вошел. Роковая ошибка, наверное, события 26 января. Прошлого года, ну, опять-таки, это максимализм, наверное, уже не контролируемый его, и преданность партии. Он, наверное, единственный из губернаторов бывших того режима, который не вышел из партии регионов. С этим надо считаться, к этому надо относиться, скажем так, с уважением. Да, подтверждаю, он был очень близок к Виктору Януковичу, еще более того, беспредельно ему предан. И портреты и в кабинете, и в облпотребсоюзе во весь рост экс-президента Януковича. Это имело место. Отношения с экс-президентом были самые-самые близкие. И он подтвердил это публично ну, в тот же день 26 января, января, когда сказал, что я его не предам, я навсегда останусь спортивным билетом. Газета «Правда» вышла в четверг, день его смерти, а накануне Формировалась в том числе и третья страница моя, мы, я как бы позволил себе сравнить, сравнить судьбу двух чиновников председателя облсовета действующего Виктора Межейко и экс-губернатора Александра Петлушенко. На странице правды она вышла в день его как раз смерти. Написано, что он обратился за медпомощью. Я перезвонил, просто подавать как бы вещи из личной жизни не совсем отлично. Я согласовал, так и так вот мы напишем, что. Ну, он на это, так сказать, даже не отреагировал. Видно было, что человек очень переживает за свое будущее. Я не хочу сказать, что он был подавлен, но на грани этого. Почему? Тоже как бы пытаюсь объяснить. Когда было возбуждено уголовное дело по факту разгона Запорожского Майдана и избиения жителей, в котором участвовала и милиция, и так называемые тетушки, то есть криминалитет. И где власть всем руководила, вот это я считаю, и не только я считаю, что это, в общем-то, роковая ошибка Александра Николаевича. Ну, когда было дело возбуждено, был абсолютно спокоен. Неоднократно встречались. Оно было одно, перспектив было немного в плане вынесения обвинительного приговора. Но затем в Украине, в других областных центрах появились другие уголовные дела, где э, не так много было доказательств, но э, состоялись суды, приговоренные к реальным срокам наказания бывших руководителей. Ну, в частности, соседним Дневтровским. Зам главы администрации, зам председателя областного совета. И он увидел, что приговор будет окончательным в отношении него с обвинительным и с реальным сроком. Конечно, он переживал. И э, то, что, то, что я знаю, я на месте происшествия вчера не был, но то, что мне известно, контактирую с многими специалистами, кто участвовал там, и должна с ними лица в осмотре. Все говорит о самоубийстве. Ну, как-то в голову не укладывается вот это обращение за медпомощью в ЛСУ. Люди лечатся для того, чтобы жить, я так понимаю. То есть как бы логики нет в поступке. Вот с моей точки зрения, его ближайший круг друзей, их немного. Это Виктор Агаленко, Алексей Чухрай, ну, с которым он работал практически весь период своей работы в Обл. Союзе, и Анатолий Смоглюк. Они, конечно, при жизни зачастую ругались, обижались и критиковали. Но это ближайший круг. Они искренне Скорбят. Что говорят политики? Есть те, которые ищут закономерность. Мы знаем и Чечетов, и Мельник, и многих других, которые сегодня покончили жизнь самоубийством, или есть факты ухода из жизни под большим вопросом. Я имею в виду, самоубийство или убийство. Вот они это увязывают и говорят, что это действительно закономерность. Вот есть такой, скажем, такая холодная оценка происходящего. Ну, что сказать тем, кто искренне радуется? Те, кто радуется даже гибели э, мирных людей в Донбассе, так ими надо. Ну, есть люди разные. Наверное, каждый имеет право на свою точку зрения, но я не из них. Да, он должен был ответить по закону за 26 января. И может за что-то другое, я не знаю. Его бизнес, в частности, это его бизнес. Но не жизнь. Вот моя позиция.